пыльном архиве старой пражской библиотеки, куда редко заходили даже студенты-историки, группа исследователей разбирала коробку с фотографиями довоенных лет. Бумага была выцветшей, края обгоревшие, на многих снимках виднелись пятна влаги и следы времени. Один из архивистов, профессор Левин, аккуратно достал фотографию в черно-белых тонах. На ней была женщина лет 30 в длинном пальто и с платком на голове. Рядом с ней ребенок, мальчик лет 7, который держал мать за руку. На первый взгляд снимок ничем не отличался от тысяч других, сделанных в 1938 году. Но взгляд профессора задержался на лицах. Женщина смотрела прямо в объектив камеры. Ее глаза будто видели сквозь время, выражение было слишком осознанным и напряженным. Она словно знала, что кто-то еще, много лет спустя, будет внимательно рассматривать этот кадр. Мальчик стоял чуть в стороне, и его фигура казалась необычно четкой для снимка той эпохи. Вокруг них виднелся рынок, деревянные прилавки, продавцы в старой одежде, люди, спешащие по своим делам. Все они были естественны, кроме этой пары. Их поза выглядела чуждой, слишком современной. «Странно», — пробормотал Левин, проводя пальцами по краю бумаги, у этого снимка какое-то другое дыхание. Его коллеги, услышав интонацию, подошли ближе. В комнате повисла тишина, никто еще не понимал, что именно их насторожило. Но все чувствовали, эта фотография хранит в себе больше, чем просто историю семьи из далекого 1938 года. Фотографию решили отсканировать и рассмотреть на большом экране в лаборатории. Когда старый снимок, с его зернистостью и трещинами, появился в цифровом виде, исследователи начали медленно увеличивать лицо ребенка. Сначала казалось, что это просто обычный мальчик, аккуратно причесанные волосы, строгая рубашка, простое пальто. Но чем ближе они приближали изображение, тем больше деталей начинали тревожить. «Посмотрите на обувь», — внезапно сказал один из сотрудников, молодой аспирант Петр. Все обернулись к экрану. На ногах ребенка были не тяжелые ботинки 30-х годов, какие носили в Европе, а легкие кроссовки. Причем не просто кожаная самоделка, ткань и форма явно принадлежали к второй половине 20 века. В комнате воцарилась тишина. «Это ошибка сканирования?» — с сомнением спросила доктор Краус. «Нет», — медленно покачал головой профессор Левин, — «это не ошибка». Они увеличили снимок еще больше. На шнурках обуви отчетливо виднелась пластиковая насадка, элемент, который в 1938 году просто не существовал. Сердце Петра забилось быстрее, но, он не закончил фразу. И тут внимание привлек другой странный момент, мальчик смотрел не в объектив, как мать, а чуть в сторону. Его взгляд был направлен прямо на наблюдателя, будто он смотрел сквозь десятилетия в глаза каждому, кто будет рассматривать эту фотографию. Один из исследователей тихо прошептал: «Он как будто знает, что мы его видим сейчас». По коже у всех прошел холодок. Атмосфера в лаборатории резко изменилась, фотография больше не казалась просто архивным снимком, теперь она выглядела как свидетельство чего-то невозможного. Исследователи продолжали изучать снимок, хотя у каждого внутри уже поселился тревожный холод. Левин попросил увеличить область вокруг руки мальчика. На первый взгляд казалось, что ребенок держал какой-то сверток или игрушку. Но когда изображение приблизили, по экрану проступил блестящий предмет, маленькая машинка. Она была сделана из гладкого пластика, а форма ее корпуса удивительно напоминала модель Volkswagen Golf, выпущенный лишь в 1970-х годах. «Этого просто не может быть», — пробормотала доктор Краус, прижимая ладонь к рту. Аспирант Петр почувствовал, как по его спине пробежали мурашки. Пластик в 1938 году был редкостью, и уж точно не для детских игрушек. Но хуже всего было то, что машинка выглядела слишком новой, словно кто-то подкинул ее в прошлое всего несколько дней назад. Затем внимание переключилось на мать. Ее лицо, казалось, начинало искажаться при каждом увеличении. На обычных фотографиях того времени детали терялись из-за зернистости, но здесь все было наоборот, с каждым новым уровнем резкости проступали странные особенности. «Смотрите на ее пальцы», — дрожащим голосом сказал Левин. Рука женщины, державшая ребенка, выглядела неестественно. Пальцы были слишком длинными, тонкими, суставы казались изогнутыми в непривычных углах.
На одном из пальцев блестело кольцо странной формы, оно напоминало больше технологический прибор, чем украшение. И тут произошло нечто пугающее. Один из исследователей, наблюдавший за монитором, поклялся, что мать слегка шевельнула глазами. Она моргнула, тихо сказал он. Комната погрузилась в ледяное молчание. Фотография, которая должна была быть статичной и мертвой, вела себя так, словно была живой. Фотографию спрятали в отдельный сейф архива. Но слишком поздно, слухи о странной находке уже распространились среди научных кругов. Кто-то называл снимок доказательством путешествий во времени, кто-то – подделкой, созданной тайной организацией. Но те, кто лично видел увеличенное изображение, знали, никакой фальсификации здесь быть не могло. Профессор Левин заметил, что с каждым днем снимок будто менялся. В цифровой копии появлялись новые детали, которых раньше не было. На заднем плане проявлялись смазанные фигуры, люди без лиц, с размытыми силуэтами. Их становилось больше, они окружали мать и ребенка, словно теснее сжимая кольцо. Доктор Краус перестала приходить на работу. Ее коллеги нашли ее дома в истерике. Она утверждала, что ребенок со снимка приходил к ней во сне и молча стоял у кровати, сжимая ту самую игрушечную машинку. А затем исчез Петр. В его лабораторной комнате нашли только открытую тетрадь и листок бумаги с короткой надписью. Она вернулась снова. Больше о нем никто не слышал. Через неделю архив закрыли для посторонних. Фотографию забрали люди в черных костюмах, представившиеся государственными специалистами. С тех пор никто не видел оригинал. Но среди ученых до сих пор ходит легенда. Если слишком долго смотреть на цифровую копию, мать начинает улыбаться, а ребенок делает шаг вперед. Некоторые уверены, те, кто увидел их взгляд, уже не могут изменить свою судьбу. Дефис. Хотите, я сделаю теперь к этой истории готовое описание плюс хэштеги плюс ключевые слова для видео, как вы просили раньше для других историй.